Сегодня 10 февраля. Я на смене. Илья мне помогает. Молодец, спасибо тебе, Илюха. Мой руководитель, где я работаю, привез меня на кладбище, и я пытаюсь растопить землю. Вчера я только сантиметров 30 прокопал могилки для лёпы. А сегодня вот мы постарались больше. Дров завести, уголь, покрышки опять взяли. Илюха дал мне железо, мы накроем потом на ночь, чтобы земля прогрелась. И решетку. Так что сейчас костер хорошо горит, даже бензина не понадобилось. Теперь просто помолчим.